Официальная и неофициальная причины смерти Алексея Навального. После российских красных линий появляются белорусские, а Украина предлагает россиянам эвакуироваться в Сумы. Обо всем этом расскажу подробнее в эфире «Нехта». Самое важное и интересные новости. Суджа зачищена, устанавливается военная комендатура в Курской области. Первая, но будет еще, а министр обороны РФ все о деньгах. Планируется заслушать план конкретных действий, который подготовлен Генеральным штабом по дополнительным мерам. Лукашенко намекает на ядерный ответ нарушению границы союзного государства, но слегка опаздывает. Никаких красных линий не будет. Она есть, эта линия, государственная граница. Как только наступили на нее, говорю как пограничник, ответ будет мгновенный. Оккупанты подходят к Покровску в Донецкой области, жителей эвакуируют. Ми бачимо, що сьогодні ворог майже підійшов впритул до нашої громади, до міста Покровськ. Спасибо, что смотрите, спасибо за доверие. Не забывайте ставить лайки, оставлять комментарии. Не забывайте подписываться на канал, все это очень важно. Как и кнопочка «Супер спасибо». Нажимая ее, вы можете нас поддержать. Поехали. В России стало меньше ровно на один стратегический бомбардировщик. На территории Иркутской области разбился Ту-22М3. Бомбардировщик, который теоретически может нести ядерные ракеты. Экипаж катапультировался, об этом пишут российские медиа. По предварительной причине загорелся один из двигателей, затем самолет упал и взорвался. Киев создает первую комендатуру в Курской области. Украинский главнокомандующий говорит, что управлять ею будет генерал-майор Москалев. Фамилию, видимо, подбирали специально, клиентоориентированно. Для підтримання правопорядку, забезпечення першочергових потреб населення на підконтрольних територіях створена військову комендатуру. З початку поточної доби наші війська на окремих напрямках просунулись від 500 метрів до 1,5 кілометрів. Взято під контроль 1150 квадратных километров. Главнокомандующий говорит, что поиск и уничтожение противника в Курской области было завершено в городе Суджа и еще нескольких населенных пунктах. А российская Минобороны все еще пытается спасти Белгородскую область, хотя на нее вроде как пока особо никто не нападает. Сегодня проводим очередное совещание по обеспечению территориальной целостности, защиты населения и инфраструктуры приграничных субъектов Российской Федерации. В рамках этой встречи сегодня сфокусируемся на Белгородской области. Планируется заслушать план конкретных действий, который подготовлен Генеральным штабом по дополнительным мерам. Мирных жителей из Курской области украинский вице-премьер-министр предлагает эвакуировать по гуманитарному коридору в Сумы. Могли бы и в сторону России организовать гуманитарный коридор, но российская сторона не делала такого запроса, говорит Ирина Верещук. Российские оккупанты в то же время подошли к Покровску Донецкой области. Жителей призывают не медлить и эвакуироваться. Ми бачимо, що сьогодні ворог майже підійшов впритул до нашої громади, до міста Покровськ. Лише трішки більше 10 кілометрів від околиць міста Покровськ. Ми бачимо, що за всі ті обстріли, які були по нашій громаді і по місту, ворог цинічно б'є або критичну інфраструктуру, або приватну забудову, або житлову забудову. Гинуть люди. В целом аналитики Deep State подтверждают продвижение оккупантов в районе Нью-Йорка, Красногоровки, Николаевки и Журавки, а Желанное и Орловку они заняли за последние сутки. На начало 2022 года в Покровске проживало 60 тысяч человек, немногим более, чем в Бахмуте. В украинском генеральном штабе не подтверждали и не опровергали информацию о продвижении россиян, но каждый день в отчетах указывается, что в этом районе идут интенсивные бои. Владимир Зеленский одобрил план подрыва северных потоков, пишет издание The Wall Street Journal, но отменил план после консультации с ЦРУ. А вот Валерий Залужный, в то время главком вооруженных сил, якобы операцию решил завершить.
Издание утверждает, что в мае 2022 года украинские бизнесмены и военные встретились и решили пойти на радикальный шаг – взорвать северные потоки. Бизнесмены якобы профинансировали, а Зеленский устно дал согласие, но потом, когда об этом узнали в ЦРУ, его попросили остановить операцию, и президент согласился. Но Валерий Залужный якобы решил двигаться дальше по плану. Поговорили об этом с политологом Владимиром Фисенко. Версия о том, что это могла сделать Украина, причем тоже разные версии. Либо официальные структуры военные это сделали, либо это там могла сделать какая-то группа активистов, неправительственная, без всяких санкций украинских властей. Тоже, кстати, очень популярная версия. Это все обсуждается еще с 2022 года, с подачи американского журналиста Херша, тесно связанного с Россией, кстати говоря, и его версию о причастности к этому взрыву ЦРУ и Норвегии активно, скажем так, распространяли именно российские СМИ. Но тогда же появилась чуть позже версия о причастности Украины. Как раз появились публикации об этой яхте «Андромеда» и о том, что украинские дайверы к этому могли быть причастны. Это одна из версий, которая расследуется еще с прошлого года. Пока на данный момент есть только косвенные улики, прямых улик нет. Причем почему-то не расследуется версия о причастности России. Эту версию начали расследовать Дания и Швеция, но потом расследование было закрыто. Хотя российские суда находились в этом же районе. По словам участников операции, стоимость ее составила всего $300 тысяч. Участвовали 6 человек, которые арендовали яхту, в компанию взяли женщину, как они говорят, для того, чтобы сложилось впечатление, что это отдыхает группа друзей. Российский следком отказался возбуждать уголовное дело по факту смерти Алексея Навального. Причиной смерти Навального, согласно постановлению об отказе, стало комбинированное заболевание. Супруга политика записала видео, в котором сообщила, что расследование убийства ее мужа продолжается. Она отметила, что перед смертью он почувствовал боль в животе. Нам прекрасно известно, что когда Алексею стало плохо, его повели не в медсанчасть, а обратно в камеру ШИЗО. Что умирал он там один. Что в медсанчасть его отнесли уже без сознания. Что в последние минуты перед смертью он жаловался на острую боль в животе. Сядьте за стол переговоров и прекратите эту драчку. Она не нужна никому, говорит Александр Лукашенко в интервью «Россия-1». Интересно, что чаще появляться в медиа он стал после начала курского наступления украинских вооруженных сил. Но теперь он угрожает снова ядерным оружием и говорит, что красная линия – это государственная граница. Красные кнопки уже все вокруг понажимали. По периметру Беларуси и России уже понажимали красные эти кнопки. Осталось только самую красную нажать. Поэтому в моральном отношении, наверное, нам с Путиным, принимая такие решения, так даже уже как-то и неудобно об этом говорить. Во-вторых, когда здесь появилось тактическое ядерное оружие, я им прямо сказал, хоть они там и говорят, это же дурное, говорит, применит оружие. Я им сказал, мы не собираемся такого оружия применять, пока вы не наступите на нашу государственную границу. Вот вся граница 1200 километров. Сейчас фронт СВО 1000 километров. Мы готовы 1200 километров закрыть? Нет. И Курск это показал, что это надо объявлять мобилизацию, чего хочет Запад от нас и прежде всего от России, чтобы изнутри взбудоражить общество. Но если они это сделают и на это пойдут, ну что ж, у нас другого выхода не будет. И никаких, Женя, никаких, вот можешь это прямо в своей передаче подчеркнуть, никаких красных линий не будет. Она есть, эта линия, государственная граница. Как только наступили на нее, говорю как пограничник, ответ будет мгновенный. Что за намеки на мобилизацию и угрозы в сторону мифического Запада? Более детально ситуацию обговорили с политологом Владимиром Фисенко. Это понты Лукашенко в ответ на
обвинения со стороны российских военкоров, разных российских военных и политических экспертов, что якобы Лукашенко подыграл Украине, когда отвел свои войска от украино-белорусской границы, и поэтому украинцы смогли использовать эти военные подразделения для атаки на Курскую область. На самом деле для атаки на Курскую область использовались другие подразделения. Лукашенко в срочном порядке, после того, как такие обвинения появились, в срочном порядке он, значит, издал публично указ о том, что перебрасываются белорусские войска на границу к Украине. Туда же должно быть передислоцирована часть тяжелого военного вооружения. Это он так демонстрировал, что он друг и союзник России, и таким образом России помогает, а не причастен никак вот к этому нападению Украины на Курскую область. И вот сейчас такая же история, ее предложение, надо же усилить градус, поднять планку по поводу ядерного оружия. Опять-таки, я думаю, что это ядерные понты Лукашенко. Индийские военно-морские силы случайно рассекретили планы по модернизации своего ядерного оружия. Все дело в йоге, которую индийские вооруженные силы десятилетиями интегрируют в свои тренировочные практики. Такие свои тренировки они выкладывают в Инстаграм. С другой стороны, индийские ВМС в течение 15 лет использовали только 2 корабля для запусков ядерных ракет «Дхануш». На этих кораблях стоят специальные стабилизаторы для ядерных ракет. И вот на одной из публикаций йоги в Инстаграм от ВМС Индии на корабле таких стабилизаторов не оказалось. И аналитики Федерации американских ученых заявили, что снятие стабилизаторов с кораблей означает модернизацию ядерного флота, который теперь переходит под воду на субмарины. Szanowne Panie i Panowie Generałowie, wokół nas toczą się już wojny przyszłości. Edukacja wojska, dająca młodym ludziom Мне остается добавить, что мы существуем только благодаря вашей поддержке, ваше спонсорство, донаты, то, что вы нажимаете кнопочку «Супер спасибо», помогает нам снимать новые и новые видео, поэтому мы призываем вас не останавливаться на достигнутом. Также ставьте лайки, оставляйте комментарии, подписывайтесь на канал, все это непременно очень важно. У меня на этом все, до встречи и хороших вам новостей.